mm you -hmm. когда я первый раз выставилась в выставочном зале Дома природы. Вот отсюда уже и началось. Много-много после этого было событий. Во-первых, мы живем теперь в независимой Украине. Во-вторых, нашлось очень много последователей в городе Сума по флористике. И меня это очень радует. Во-вторых, отрабатывалось много уже новых приемов, работы с приемным материалом. Новых, новых, не только новых приемов, но и новых техник. И я, но я, что еще хочу сказать? Я хочу сказать о людях, которые вместе со мной работали. О тех флористах, которые познали это э, творчество. Потому что в то трудное, очень сложное время это творчество давало нам всем забыть наши, э, как говорится, не гораздо, забыть наши... И отодвинуть это на второй план, понимаете, а может быть даже не на второй план, а больше. Люди были добрее намного. И с тем, с кем я встретилась, вы знаете, это замечательно. Я очень люблю своих флористов. Появились очень много э, кружков, кружков в школах, кружков э, в, клубах, в клубах, в творчествах ой, волнуюсь, извините меня, пожалуйста. Вот, и наконец самое, когда уже прошло очень много, много выставок прошло, всем как будто бы нравилось, и я очень рада, потому что это ничего-ничего, нет более, когда людям это нравится, а мы это делаем специально для людей, и если это вам нравится, значит... Какая-то капелька нашего тепла перешла к вам, и наш труд прошел не зря. И еще что я хочу сказать, что я очень рада, что 20 лет я уже работаю в клубе флористов при заводе Насосы наш». Это благодаря нашей администрации, профсоюзной организации, которая нас терпит 21 год. Мы очень много выставлялись. Выставлялись в городе. И за пределами города. Мы выставлялись в городе Харькова в музее, мы выставлялись здесь, в музее. Я думаю, что по, по, по отзывам, что как будто бы всем людям нравилось. И, конечно, если... Я хочу еще что сказать. Эту выставку я посвящаю, во-первых, своим близким, которые очень мне помогали и всегда поддерживали. Я посещаю, посвящаю эту выставку своим... Ученикам, которые тоже меня всегда во всем поддерживали, я посвящаю эту выставку своему заводу, который, как я сказала, держит нас долго. и я посвящаю свою выставку это своему городу и тем людям, которые живут в этом городе. И если с этого, с этой выставки вы унесете хоть тепла, значит все это было не зря. Эти люди приходят, приходят, совершенствуются там. И их работы, ну, конечно, уступают немножко работам Борисы Митрофановны, но ее труд прошел недаром. Они преподают. Они ученики, которые передают свой опыт, свои знания молодому поколению. То, что мы сегодня увидели, mm -hmm. это шедевр ну, и вершина искусства, мне кажется, флористов. Мы очень много иногда заглядываем в интернет, что там. Но такого эм, качества и э, такой э, техники мы там не нашли. Мы вам очень благодарны за то, что вы после нашего пенсионного возраста дали нам еще хороший кусок хлеба и работу. З дітьми, з которыми я, наприклад, проработала ще 14 лет, зтреють вас і участь вашому мистецтву. Спасибо вам большое. Через те, що зустрілася я з Ларісою Митрофанівною, це був 92-й. І хочу сказати, що Лариса Митрофанівна тут дуже так скромно розказала, як, твор... як прийшла ця творчість в нашу Сумську область. А я хочу доповнити Лариса Митрофанівна, де ми познайомилися. Вона Працювала разом з нами в, на, в обласній станції тоді юних техніків. І після того, як Лариса Митрофанівна до нас прийшла, це був бум такої творчості флористики. Флористика розпочала свою таку обширну ходу по всій Сумській області, в усіх станціях техніки, в дворцях піонерів, у різних клубах були школи. Флористики, гуртки флористики. Також, також Лариса Мітрофанівна скромно сказала про те, що гурток флористики був навіть у обласному центрі, технічної твор... в облас... в обласному центрі по працевлаштуванню. І, дякуючи Ларисі Митрофанівні, ми угу. навчали вже керівників гуртків флористики для дитячої творчості. Через те я Безмежно. Вдячна Ларисі Митрофанівна. Дякую. Я також навчала дітей у школі, в дев'ятій школі працювала в обласній обласні гімназії обдарованих дітей, вела гурткову роботу флористики. І дякую Ларисі Митрофанівні. Я низкокланіса Ларисі Митрофанівна. Дякую. Бажаю дякую. вам дякую. творчості безмежної, бажаю дякую. вам іще наснаги, щоб ви ще не раз порадували нас такою красивою <свистак> виставкою. І бажаю вам.